Все, снимаю. Говори что-нибудь. Будешь говорить что-нибудь, нет? Привет. Ну, засунь, ты что там у тебя? Не трогай. Отойди, чтобы тебя видно было. Говори что-нибудь. Скажи, вот я в вертолете. Я в вертолете. Скажи, вот такой вот. Вот такой вот. Дальше? Иди в кабину теперь. Кабину в эту? Ага. Пап, там я туда. Куда? Туда. Скажи, теперь я в кабине. Я в кабине. Здесь дырка даже. Угу. Не дырка, а отверстие. Малыш, куда? Туда. В дырку? Да. Лер, ну выгляни сюда, что ты.